Ром, мы сделаем все возможное, чтобы ее найти. Блин, мне даже не верится, что еще и Марта потерялась. Собака боевитая, не раз со мной в лес ходила. Я думаю, мы пойдем на то же место, где в последний раз он в капкан попал. Что-то обнаружил. Дочка очень быстро начала перемещаться, она была вот здесь вот где-то. Я где-то мобилу свою потерял. Поищу, где выронил. Давай. Димон, точно? Черт! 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 Она в этой обуви была, когда пропала. Марта ее нашла. Кроссовок твоей дочери? Да, это кроссовок моей дочери. Черт! Черт! Куда он убежал? Куда он убежал? Он за мной бежал! Димон сказал, он даже может вроде как лазить по деревьям. По крайней мере, он пытался это сделать. Народ, идите сюда быстрее. Идите сюда. Она все еще на том же месте. Прошло очень много времени. Она должна была сдвинуться. Черт! Это же ошейник с GPS Марты. В общем, ребят, мы отыскали просто всю ночь. Всю ночь, ни на минуту не садились. Вот сейчас расцвело, и нам пришлось, в принципе, сесть. Да. Рома, расскажи, вообще, что произошло? Ну, я каким-то образом умудрился ногу подвернуть. Вот сейчас болит. Вообще жесть. Ну, на самом деле, да, ночью, блин, ребята, мы не могли уйти просто так, потому что Марта тоже потерялась, и, блин, бросить еще и Марту здесь, это было очень жестко, поэтому мы всю ночь ходили, можно сказать, в потемках, и такое вот приключилось с нами. Пока ни одной зацепки, мы просто перепробовали все возможное, мы пытались как-то посмотреть вот этот маршрут через GPS, который он пробегал. Да вообще бесполезно просто. Вот нашли мы вот этот GPS. Все на том датчик. самом месте обрывается. Все на том месте, реально. Просто обрывается. Мы ходили в округе, мы ходили, не знаю, километр, наверное, 2 по всему радиусу проходили вообще Да, бесполезно. вот, ребят, если вы видите, здесь уже, ну, такие как пригорки пошли, потому что мы обыскали, насколько смогли, вообще пробились в болото, там дальше уже трясина пошла, Да. там, естественно, ничего уже не могло быть, поэтому... Нет, то есть вот как раз по карте, если вы помните, там показало то, что она как в трясине остановилась, правильно? Да, ну, в самом застряла начале где-то, болота. да. Но нет, мы все смотрели, как Тёмыч сказал, мы вокруг по периметру всего болота этого прошли, вообще ничего. И Рома как раз подвернул свою ногу на камне в этом болоте. Хорошо то, что мы не полезли, потому что если, блин, у тебя такая подготовка, и я не знаю, что бы было бы. Да, неизвестно, что случилось бы. Поэтому мы сейчас, как вы поняли, сделали небольшой привал. Мы по-любому не пойдем домой. Если честно, грустно. На самом деле, то, что из-за Так, собаку. Мы все понимаем. Не знаю, в любом случае, Ром, в любом случае мы будем искать. И в любом случае надо как-то продолжать двигаться, но с твоей ногой, мне кажется, если ты сейчас будешь продолжать как-то с нами идти и осматривать окрестности, Замедлится то... очень сильно поиски. Диман, замедлится. мне знаешь, что вообще кажется? Чё, Тём? Сейчас просто такая ситуация, видишь, мы не можем на полпути бросить все это дело, потому что если мы сейчас уйдем, да, домой, понятное дело, мы все очень устали, но нужно довести, в общем, это дело до конца и идти дальше по следам искать. Ром, может быть, ты пока здесь останешься, мы с Диманом, ну, в ближайших местах тут покрутимся, насколько это возможно, да? Ты здесь, если можешь, вот, если нога позволит, найди что-нибудь поесть, там, я не знаю, какую-нибудь дичь или еще что-нибудь. знаешь, да, правильно, или лучше даже восстанови ногу. Да, я знаю, что нужно сделать, чтобы нога побыстрее восстановилась. Я сейчас жгут наложу, вот, отдохну немножко, я думаю, скоро поправлюсь. Отлично. У тебя же это, получается, и GPS, Да, и телефон. собственно, вот GPS у меня остался. Кстати, ребят, важная вещь, что, о чем точно хотелось бы сказать, даже несмотря на то, что с нами Рома, который изумительно знает леса, изумительно знает вообще всю эту природу и знает, как в ней действовать и как себя вести, но даже при этом ночью мы пару раз заблудились. Реально, это настолько огромный лес, настолько он обширен и настолько он просто... Нету никакой даже пустоши, это единственное место у этой горы, где хоть какое-то место без деревьев. Ну да. Так, поэтому, я не знаю, Ром, ты будешь еще как дополнительный ориентир. Да. Если сейчас дашь телефон, мы хотя бы по нему сможем на тебя выйти. Вот, держи, вот смотри, вот здесь вот GPS. Да, вижу. Ну, Давай, чё? наверное, пока, Тёмыч, есть еще небольшая идейка.
Какая? Сейчас попробуем квадрокоптер запустить. Дрон уже боевой, ребят. Не раз выручал. Так, давай разберемся, посмотрим. Да, не знаю, он должен нас выручить, Тёмыч. 120 метров, да, может поднять? В высоту, да, на дальность 1,5 километра берет. Ром, ты как вообще, в порядке? Не переживаешь особо? Я понимаю, в такой Переживания ситуации. есть. Я думаю, все разрешится. Хорошо, что ты с оптимизмом смотришь на это. Ты вообще как это настроен? Ты, ну, веришь в то, что у нас все хорошо закончится, что мы завершим это дело, все будет в порядке? Да. Я верю, потому что мы нашли туфельку, Ага. кроссовок дочери. Угу. Потому что до этого я вообще даже никаких следов не находил, а сейчас... Как вы вообще думаете, ребят, напишите в комментах, вот этот ошейник, она могла сама сдернуть с себя, каким-то образом зацепилась за ветку, или, может, я не знаю, дотянулась как-то своим ртом, все может быть, но или все-таки реально это как-то поспособствовал вот этот вот зверь, вот этот мужик в маске волка, и он эту собаку стащил. Как Да. так же когда-то поступил Вопрос с волком, хороший. но я не хочу даже об этом думать. Да, я Поэтому, тоже, ребят, Тиман. обязательно пишите, пожалуйста, в комментариях, прочитаем каждый комментарий, мы всегда читаем, вы это знаете. Хочется вообще посмотреть на ваше мнение, может быть, даже почитаем вместе с Ромой, чтобы как-то подуспокоиться, если вы реально думаете, то, что, ну, как-то собака могла сама так сделать, если у вас есть какой-то опыт, и у вас так собака когда-нибудь сама с себя сдергивала или зацепалась об ветку, то как-то немножко нас это, во всяком случае, успокоит. Диман, смотри скорей! Там красная точка. Ни хрена себе, Тёмыч, да? Охренеть! Наша камера снимает! Диман, камера с Марта упала! Да! Да! Иду! Ром! Мужики, посмотрите. Давай, Это же камера смарт. Да, я сейчас подключусь. Давай, Диман. Черт, охренеть! Охренеть, как ты его вообще мог заметить? Я не Этот знаю, маленький огонек, он вообще я увидел видит. красную точку, Диман. Но я на квадрике сейчас летал, вообще ничего не видел. Мы сейчас увидим, как так получилось. И вообще, где сейчас Марта? Все, подключился. Давай, иду. Ребят, те записи, которые вы сейчас увидели с камер Марты, это далеко не весь материал с этой охоты, и вы должны увидеть все, что там произошло до последнего кадра. К сожалению, YouTube не пропускает все это, но мы сделали специально для вас это в телеграм-канале. Переходите смело по ссылке в описании, подписывайтесь, смотрите все эти эксклюзивные кадры, вас точно это потрясет. Увидимся в телеграме. Черт, он ее схватил. Сиди, сиди, Ром, сиди. Нет, Не сиди, надо. Ром, садись. Мы сейчас сами все сделаем. Подожди, мы сходим. Походу где-то там нужно идти через бугор, как мы и думали. Да, Диман, он ее туда проходил. Он, походу, ее скинул вот там вот на вершине где-то, и она скатилась. Нам очень повезло в этом плане. Да, нам дико повезло. Ром, не парься. У нас есть навигатор, все как и планировали, мы пошли. Всё, Походу давайте. он ее схватил, и время у нас еще есть, не переживай. Он сразу с ней не расправился, как с волком. Все будет нормально. Так, Диман, давай возьмем с собой все, что нужно. Да, квадрик все это здесь оставляем. Ага. Че, сюда полезем? Ага, иду.
Тёмыч, я представляю вообще, насколько Рома переживает. Ты сам прикинь. Конечно, Считай, конечно. вначале дочь, потом та Надежда, которая просто, я не знаю, у него как отдушина, наверное, это Марта была, и сейчас еще и она. Ты прикинь, вот этот ролик, то, что мы сейчас посмотрели с Мартиной камеры. Да. Да это же жесть, он реально ее схватил. Но я боялся, честно, когда я увидел то, что рук делал все-таки этого зверя, я боялся то, что он начнет так же разрывать руками, как нам Рома рассказывал про вот эту битву с волком. Да, на самом деле. Просто у меня все сжалось. Вот я честно тебе скажу. Смотрел на да, лицо я когда Ромы, увидел ошейник, Диман, я сам испугался. Я думал, все, но я не стал вслух это говорить при Роме. Я понимаю, но я реально до последнего просто сжался, у меня сердце все пережало. Я думал, ну жесть, чё если реально сейчас была бы такая же схватка, как с волком? Опять же, я в прошлый раз говорил то, что волк, он в 4 раза больше, он дикий. Да. Он все равно как, не крути, это не та собака, которая живет дома, да? Несмотря на то, что Рома говорит, что она такая охотничья, да, все понятно, я согласен. Она реально очень круто нам помогла, она нашла обувь. Но я не знаю, Тёмыч. В общем, сейчас я надеюсь, то, что мы сейчас углубимся и что-нибудь найдем, и далеко он не ушел с ней. Да, Диман, просто круто то, что мы знаем направление. Я думаю, Рома в какой-то степени внутри, он как бы очень рад тому, что мы, отправились даже вдвоем, да? Он бы, естественно, сам чисто из вежливости не попросил бы этого. Да, естественно, видно было, он даже когда после того, как посмотрел ролик, он вскочил, да, и было видно то, что у него ажиотаж был на то, чтобы пойти, я не знаю, расхреначить все, что возможно, лишь бы спасти свою дочь и собачку. Я думаю, все это заметили наши зрители. Но, Тёмыч, он только встал, у него моментальная реакция на ногу была, то, что, больно реально человеку. Да. Ему по-любому нужно восстановиться. Да, это точно. Ладно, погнали, Тёмыч. Диман. Чего? Погоди-ка. Мне показалось или нет? Там какой-то дым. Пойдем, посмотрим. Я тоже вижу, пойдем. Тёмыч, я тоже вижу какой-то дым. Пойдем с этой стороны. Пойдем с этой стороны зайдем. Да. Там костер, Диман. Да, я вижу. Тёмыч, я вижу Марту. Слушай, надо поближе подобраться. Чёрт, Тёмыч. Тёмыч, там Марта. Погоди. Там костер и Марта? Погоди, там костер и Марта? Да. А почему там что у него? Типа база, что ли, или что? Я не знаю, Тёмыч. Может, логово какое? Может, пойдем за то дерево. Пойдем перебежками между деревьями, Давай. чтобы не попасться. Давай, Диман. Что, ты первый? Ты первый? Да, у меня есть что наготове. Давай, я Даже прикрою. спреда с него. Ага. Все, давай. Давай, Тимчик. Тёмыч, подожди. Черт, слышал? Слышал? Тёмыч, там какая-то хижина. Диман, Какая-то хижина. я ближе подойду, ладно? Давай, я за тобой. Давай. Давай. Марта! Диман, Марта здесь. С ней все в порядке? Посмотри хижину. Вот, блин, там девушка. Похоже, Это его дочь? Да. Черт. Да. Ты понял? Тёмыч. Диман, что делать-то будем? Его видно? Ты не видишь его? Нет, я пока не вижу. Тёмыч, но огонь горит. Неужели он хочет что-то готовить? Я даже... Диман, ты прячься. Спрятался. Черт, Тёмыч, он идет к костру. Он костер распел, и неспроста я даже не знаю, собака привязана. Собака сверху привязана. Ты видишь к тому обгложенному дереву? Да. Ой, блин. Черт, это сраное животное здесь. Диман. Черт. Аккуратнее будь, главное. Черт, собака к нему идет. Черт, это собака, как на ролике. Диман, смотри, он ее трогает. Видишь? Смотри, она как будто
Ты видишь, она его испугалась, она к земле прижалась. Да, я видел. Я видел, походу, он ее запугал до этого, пока ее тащил сюда. Она вырывалась. Что он делает, Диман? Он костер? Он подкидывает, тут костер так разжигает, смотри. Блин. Она не может убежать, Диман. Никто из них не может убежать. Да, я вижу. И видишь, Диман, что Он мне... ее Ты запугал. видишь, что меня, что я боюсь? На костре вот этот вертел, он пустой. Да, он пустой, как будто бы сейчас кто-то там ожидается. Ребят, в прошлый раз мы вас попросили, чтобы вы писали в комментариях, когда вы хотите, чтобы мы провели самую масштабную, самую крутую сходку с розыгрышем 3 миллионов игровых рублей в GTA San Andreas Online на телефоне. Вы завалили просто огромным количеством комментов касаемо этой игры, касаемо этой сходки. И да, ребят, мы прислушаемся к каждому, поэтому мы решили еще раз вас спросить, когда же нам все-таки провести эту сходку. Потому что хочется, чтобы как можно больше наших подписчиков, наших друзей поучаствовали в этой сходке и смогли выиграть реально очень крутой и стоящий приз. Напоминаю, ребят, каждый из вас может поучаствовать в этом розыгрыше, и каждому из вас может повезти, и вы сможете получить по 1 миллиону игровых рублей. Прямо сейчас, не задумывайтесь, качайте игру по ссылке в описании совершенно бесплатно. Любой может поучаствовать, кто только сейчас зарегистрируется и скачает эту игру, или уже кто давно с нами играет, развивается и круто проводит время в этой игре. И, конечно же, не забывайте про наш крутейший промокод ZebraGTA, чтобы прямо сейчас, с самого начала игры, кайфануть и понять, насколько эта игра крутая, насколько она динамичная и насколько она погружает в себя. Ведь, введя наш промокод ZebraGTA, вы сразу же с самого начала игры получите не только 120 тысяч игровых рублей, что уже много, на них можно купить целую квартиру, так сразу же вы получите Nissan GT-R. Вы сможете опробовать этот нереально крутейший спорткар с самой первой секунды. Не забывайте, мы играем на 3-м сервере в GTA San Andreas Online RP на телефоне, который, ребят, вы сможете скачать прямо сейчас по ссылке в описании совершенно бесплатно. Мы ждем каждого и всегда. Поэтому, ребят, скоро будет самый масштабный розыгрыш и сходка в этой игре. Неужто? Тёмыч, я даже боюсь подумать, что он хочет что-то с Мартой сделать. Черт, Марта вообще даже не догадывается, она успокоилась. И девчонка, она запугана или привязана, ты не видишь? Я не знаю. Попробуй приблизить из хижины. Видно? Не видно. Сейчас, Диман. Тёмыч, смотри, смотри. Диман, Собака. что он делает? Вот урод. Черт. Тёмыч, давай остановим это, я заряжаю. Не надо. Ты можешь сделать хуже, Диман. Ты можешь попасть в Марту или в девчонку. Не надо. Черт, ладно. Тёмыч, аккуратней. Тёмыч, он что-то вынюхивает. Черт, Тёмыч, его надо как-то остановить. Давай я его отвлеку, чтобы ты спас девчонку с собакой. Погоди, Диман, ну куда ты пошел? Черт, Тём, куда он пошел? Я за девчонкой. Диман, ты погоди. А вдруг он нас учувствовал? Ты видишь, он как будто понюхал что-то. Вдруг он нас почувствовал, и это ловушка. Он ждет, что мы зайдем за девчонкой и просто перекроет нам выход. Давай за ним. Если уйдет далеко, то вернемся. Где он? Ты его видишь? Да, он ушел прямо за эту хижину. Пойдем за хижину. Пойдем. Котик. Пойдем. Вон он идет. Ребят. Ну-ка, она заорет, может с ней поговорить? Не надо. Диман, что там? Черт, она обезвожена, походу. Она вообще не реагирует, отвечает? она полупотерянно сидит. Офигеть. Черт. Тёмыч, он нас почуял. Черт, Тёмыч, он нас почуял. Ты серьезно? Ты серьезно? Вались, это просто животное. Тёмыч, готовься, вались. Я готов, Он Диман. бегает, как зверь, я тебя Я готов. видела. Если он сейчас прыгнет, Диман. Он ушел. Быстрей! Быстрее за ним. Диман, если что, УЗИшка наготове. А я тогда девчонку хватаю и валим отсюда. Да, пойдем, он что-то странное заподозрил. Он вначале нас почуял, будто бы он знает, что мы здесь. Да. Мне это не нравится, Диман.
его видишь? Где? Где? Диман, там осиный улей. Да, Он чего хочет-то? черт побери. Я не знаю. Диман, доставай арбалет. Давай, давай. Заряди его, Диман. Ты думаешь, самое племя? Да. Самое племя. Заряжай. Заряжай. Все. Снимай. Отлично. Он без крыть, да. Тише. Диман, так не попаду. Давай, подставь следующее дерево. Поближе. Диман, что он пытается? Он пытается сбить. Он пытается сбить улей. Да. Ну там же дохренища масса. Он что за... Я не знаю. Давай свалим этот улей. Ты хочешь, чтобы на него все усадили? Да. Давай. Черт, Тёмыч. Черт, он его почти скинул, Тёмыч. Давай, сбей его, что ли. Черт, Тёмыч, тобой. Вот, Диман. Он бежит за нами. Черт. О, черт, Диман, беги! Прячься за деревом! Прячься, Диман! Мы не уйдем, прячься! Его просто захерачил все осами. Да. За ним бежали, ты слышал, какой рост? Звучало, был нереальный. Тёмыч, Ты его слышишь? нет, он ходит, да, ты его слышишь? Он вас просто побежал к речке. Он просто... Они сейчас единственное спасение, наверное, это мыкнуться в речку, да? Да. Он, наверное, реально побежал к речке, Диман. Слушай, а зачем он вообще полез к этому улью? Я не понимаю. Это же осиный улей, а не пчелин. Там нет даже меда, блин. Я не знаю, Тёмыч, я сам не понял вообще, но ты видел, как было подозрительно? Он вначале как будто нас вынюхал, даже шел обратно Да. к своей хижине, где мы стояли, а потом просто взял и дернул вперед. Вообще странная фигня, Диман. Я не понимаю. Стой, а вдруг он хотел на нас их натравить? Ты думаешь? Ну, я думаю, он не настолько умный. Зачем ему на нас их натравливать, если намного проще просто нас в своем же лагере прикрыть? Я не знаю, Тёмыч, я Это не очень понимаю, странно. в чем смысл этого. Но ты четко попал с первого раза. Да, охренеть, Диман, повезло. Тёмыч, он, скорее всего, реально побежал к реке. То есть у нас сейчас будет возможность, сейчас как немножко переждем, вернуться к лагерю, к его хижине, забрать девчонку. Да, давай сейчас Лизу. немножко. Вот эти Прикинь, вот. как обрадуется Рома, он просто нереально Да, обрадуется. да, У нас это вообще должно очень всё круто. получиться, Тёмыч. Диман, мы нашли их обоих. Слушай, Диман, давай сейчас немножко подождем, мне кажется, я сейчас слышу какой-то шелест. Он где-то бродит и, возможно, бежит к реке. Я не хочу, чтобы что-то нам помешало. Я на всякий случай заряжусь. Давай. Потому что сейчас, ребят, когда мы убегали от него, ты прочул, какая у него мощь? Он, несмотря на Дёма. ос, которые его кусали, ты сам это видел? Да. Он бежал за нами до победного. Да, Диман. Охренеть. Чё, получилось, Диман, ты прикинь? Нам получилось его спугнуть. Но он нас заметил, он знает, что мы здесь. Да, Теперь он точно, бежал чётко, 100%. ровно за нами. Да, 100%. Но я думаю, Тёма, он изначально тоже знал. Неспроста он побежал к осиному рою. Думаешь, Неспроста да? он туда побежал. Думаешь? Конечно. Фух, блин. Я хочу отдышаться немножечко. Ребят, блин, как вы думаете, зачем он сделал такой необоснованный шаг? Зачем он полез в осиный улей, если там нет ни еды, ничего? То есть, какой смысл вообще им был отходить от лагеря, от своего? Напишите об этом в комментариях, если у вас есть какие-то догадки. Я тоже не понимаю, Тёмыч. Поэтому, да, ребят, правильно. Напишите, пожалуйста, в комментариях. Потому что, может быть, мы чего-то не знаем, может быть, как-то еще применяется в лесничестве или в охоте вот эти вот осиные ульи. Кто знает? Может быть, если вы знаете, то вы нам очень сильно поможете. Мало ли в дальнейшем, когда мы будем вести на него охоту, он будет использовать еще раз такие приемы, и нам придется с этим еще раз столкнуться. Поэтому ваш комментарий будет максимально важен и максимально нам поможет. Да, это точно. Тёмыч, Мне вроде кажется, ничего не всё утихло. слышно. Слушай, может, шмальнем разок? Куда? Из арбалета куда-нибудь стрельни, если он... Зачем вдруг это привлечет внимание, и он у реки? А я вот и хочу проверить. От реки он точно не услышит, если он туда добежал. Ага, Да. слышно. Было. Прислушайся. Его нет? Погоди. По-моему, ничего. Вообще ни одного звука, кроме дикой природы, Отлично. кроме пения птиц.
Фух, отлично. Птицы бы знали, чем мы сейчас увидели. Тёмыч, как же хорошо то, что он был реально подвержен вот этим укусам ос. Если Да, бы ты сейчас прочуял его мощь и его силу, когда Да он я нёсся понял, за нами, Димон. я думал, ему будет максимально наплевать, когда я увидел вот эти бешеные просто его действия. Когда он несся за нами, я думал, все, нам крышка. Я понимаю, Димон, реально понимаю. Ну хорошо, все обошлось. Так, слушай, давай. Держи. Арбалет засунь обратно. Да. Ага. Да. Так, спасибо. Все равно арбалетом удобней, потому что, Бесшумный, ребята, он да. бесшумный. Во-вторых, мы хотим сюда приобрести глушитель, чтобы можно было как-то пользоваться даже в лесу, где, по сути, Потому что, да, ничего нету, даже ветра. в этой ситуации вообще со всей этой историей связанной, тут явно что-то шумное, оно вообще не работает. Оно не работает. Тут нужно будет, нужно вообще тихим, как мышь быть в этом лесу. Ладно, Тёмыч, давай не тратить время. У нас есть возможность, пока он в реке, спасти Лизу и Марту. Да, погоди, Диман, а где палатка? Вон, видишь дым? Слава богу, у нас есть хороший ориентир. О, да, дым. Передает камера? Да, передает. Ладно, ребят, пожелайте нам удачи. А мы погнали. Пойдем, только аккуратненько, Диман. Да, погнали. Так, вроде недалеко так-то, да? Мы недалеко отбежали. Метров 100, ребят, осталось, да. Все в дыму. А я вижу Марту. Пойдем быстрее, там никого. Марту видишь? Надо Лизу спасать. Давай. Лиза. Так, а где она? Диман, где она? Я не понял. Марта хорошая собачка. Диман, с ней все хорошо? Посмотри на меня. С тобой все хорошо? Тебя не поранили, маленькая? Нормально все, Тёмыч. Нету никаких. Он ничего с ней не сделал. Он тебя единственное припугнул, да? Отлично. Все. Ладно, погоди, пожалуйста, сейчас мы тебя отпустим. Все, Тёмыч, а куда делась? Я не знаю. Ну слушай, там нет никаких Ну, сейчас мы тебя отцепим. Иди сюда. Ты посмотри. Это дубина. Она сломанная, она вся в крови. Охренеть. Черт, ты видишь? Слушай, Диман, мне страшно это говорить, но может ли быть такое, что он этой дубиной тупо забивал какую-то дичь и вот на этом самом костре жарил, я не знаю, или еще что-то. Тёмыч, да. Он здесь постоянно кого-то жарил. Вот, блин. Все в следах крови. Слушай, Диман, ну, да, мы, конечно, его планам очень помешали. Смотри, видишь, костер горит, то есть он готов здесь еще какое-то время находиться и все здесь орудовать. То есть он сейчас может прийти, мне кажется, в скором времени. Тёмыч, он забрал Лизу, я не понимаю, куда. Ты свободна. Ну, Тёмыч, она тут послаблена. Диман, смотри, что здесь. Ты видишь? Охренеть, это рога. Это рога. Это череп. Реально, да. Тёмыч, Это лось или что, или олень? чёрт. Я что-то не особо в этом разбираюсь. А вот видишь дерево. Она была к этому дереву, Марта, да, пристёгнута? Да, я сейчас просто отрезал. Видишь, какая есть кора? Кора вся оскобленная, как будто он здесь не только ее привязывал. Думаю, даже если он брал тех же волков... Черт, Тёмыч, почуял Лизин запах. Тёмыч, посмотри, вдруг там что-то от Лизы осталось. Хорошо. Давай. Она что-то копает, Диман. Да, я вижу. Тёмыч, вдруг там что-то... Марта, что ты нашла, Марта? Что ты нашла, Марта? Диман, кстати, помнишь, когда мы приближали и видели Лизу в шалаше вот в этом, я не знаю, как это назвать, у нее была одна как раз-таки кроссовка вот эта. Давай дождемся, пока она докопает, пойдем Слушай, осмотримся в округе. а может, Диман, Потому что мало Диман, ли. да, сейчас осмотрим. У меня просто такая есть догадка, страшная на самом деле. Мы не знаем, сколько Лиза находилась времени в этой хижине. Вдруг она что-то туда закопала. Вдруг у нее есть какой-то В надежде, посланник. то, что ее папа найдет. Да, мало ли. То есть кто-то, может, да найдет. До сих пор роет все. Марта, не отвлекайся. Ты посмотри, это просто... Он сам своими силами всю эту хижину собрал. Блин, Но погоди, это его основной дом или что? я Он не здесь знаю. живет? Ну, знаешь что, нам очень сильно повезло, Диман. Прикинь, если бы мы пришли с тобой сюда, во-первых, не в этот день, не в это время, тут мог бы не гореть костер, а мы увидели именно из-за дыма. И, во-вторых, хорошо то, что сейчас еще, ребят, тоже, вот хочется сказать, деревья не совсем проросли листвой. То есть, если бы все это было зеленью покрытое, Мы бы даже не мы бы не нашли, да.
Я согласен с тобой, Тёмыч. А сейчас это просто бревенчатая конструкция Но эти какая-то. рога меня пугают. Ты представляешь, на кого он здесь охотился? И с кем он имел дело? Если он волка живыми руками, голыми просто одолевал, то с этим я даже боюсь представить, Да. что было. Слушай, Диман, я не знаю, как нам сейчас с Ромой теперь говорить. Я тоже. Мы Лизу, девчонку-то его нашли, но, блин, не смогли ее забрать отсюда. Марту мы освободили, сейчас ее вернем. Ну Тёмыч, что говорить мы по поводу увидели этих- главное то, что жива. Лиза жива, и с ней все нормально. Кстати, Дай. Марта докопала? Марта, иди сюда, маленькая. Ребят, здесь, несмотря на большой размер вообще, который кажется снаружи, Диман, здесь довольно-таки узковат, я бы тебе сказал. Узковато. Да, он кажется, как знаешь, типа... Ну, здесь можно, в принципе, в шестером даже уместиться, если вот не в полный рост вставать. Ну слушай, ну да, если лежать, то здесь прям вообще можно. О, братан, смотри. Ты нашел? Да, Что, собака вырыла? да, смотри. Это какой-то Возьми. брелок или что это такое? Я думаю, Рома точно будет знать, когда мы ему покажем. Погоди, тут все мокрое почему-то. Что это такое? Черт, погоди. Это походу Лизины вещи. Он говорил что-то про аниме и то, что она этим увлекалась, когда мы сидели за общим ужином. Ее брелок, да, походу? Да, То есть, смотри, получается, Марта узнала ее запах и выкопала ее брелок, да? По всей видимости, ну а она для чего закопала его, непонятно. Может быть, она надеялась, что ее реально папа найдет. Да, скорее всего. Черт, Тёмыч, мы должны отдать это Диман, Роме. смотри. Ты видишь, что написано? Тёмыч, Помогите. кровью. Это И написано только буквально только что. мы должны ее спасти.